первый влог в этом году. И уже начинается с Москвы. Опять немцев. Это традиция в феврале. Ездить на немцев. В этот раз Dire of Dreams. Это уже мой 3-й концерт. Там Алена, но она не хочет сниматься. Тут Надя. Hello. Вот. Dire of Dreams — это мой 3-й концерт. Первый концерт был в Екатеринбурге, когда они приезжали. Там был выигран первый мой мид. Потом на Dire of Dreams мы летали на ВК Фест, и они выступали там. Вот. И сейчас Москва. Я не знаю, как это будет происходить, потому что в Москве ни разу еще не было ни в каком зале. Не знаю, сколько будет, немного народу будет выходить или нет. Вот. Сейчас мы идем к клубу. В общем, пожелайте нам удачи, чтобы мы заняли первый ряд. Я 2000 километров ехала ради только этого. Вот. Это клуб-театр, он в точности выглядит как телеклуб в Екатеринбурге. Очень похоже. Всем привет! Я записываю кусочек видео от моего типа влога. Там получился у меня совсем недовлог, полувлог, как хотите, так называйте. Потому что вчера я вернулась из Москвы, так как была на концерте 8 февраля на Dire of Dreams. Это моя любимая, одна из любимых групп. Вот. Концерт проходил в Москве. И там получилось так, что я почти ничего не сняла. Я не знаю почему. Сейчас расскажу какие-то моменты, которые сопутствовали этому. В общем, я ж не могу без приключений. Все началось с аэропорта Челябинского. В общем, у нас рейс задержали на 2 часа. То есть я должна была быть в Москве 7:40, а полетела я только в 10 утра туда. Так как, сломалась лента багажная, куда весь багаж отвозят, никакие не могли, естественно, загрузить багаж в самолеты, люди не могли пройти регистрацию, вот, чтобы потом, в Москве уже получить, возможно, мое предположение, до этого у нас стояли там байдарочники, я не знаю, кто они, вот с какими-то непонятными штуками длинными и с огромными чемоданами, килограмм по 30, это я видела, потому что и после них лента не стала работать. У тех, у кого был ручная кладь, у меня был только рюкзак, то есть это ручная кладь, то мне не надо было багаж давать и потом забирать, в общем, вот.
Пока мы ждали, прошло там 2 часа, я уже, во-первых, я была со смены на работе, то есть там 36 часов. Это так, для справки. Вот дома я пришла, поспала 4 часа, потом собиралась, то есть в аэропорт я рано утром уехала. Вот, и пока мы ждали 2 часа, я еще там успела поспать. Потом я в самолете поспала, потому что это капец. Ну, правда, это тяжело. Я, искренне горжусь рок-звездами, которые вот так вот у них тур расписан, что они держатся. Вот, то есть потом я прилетела только в 10 утра, пока я добралась до Алены. Алена, привет! Это та девушка, с которой мы общаемся уже год. И это очень круто, когда ты интернет-друзей можешь встретить вживую. Вот, нас связали лорды. Lord of the Lost. Она меня приютила. Спасибо ей огромное за это. Я сэкономила на хостеле. Алена, все было супер. Я тебе уже, наверное, миллион раз об этом сказала, поэтому так что не переживай. Don't worry, darling. Вот. Мне все понравилось. Так, в общем, меня Алена приютила, пока я добралась. Это еще прошло часа 2, потому что в 12 я где-то у нее была. Потом, естественно, потом мы подготовились к концерту. И мы уже отправились в концерт, мы встретились с Надей. Вы их знаете, с Надей и Сасей мы встретились. Вы их знаете по влогу из Москвы, который был в ноябре, и из Германии. Так что, если не смотрели, обязательно переходите. Ссылки оставлю, смотрите. Вот. Мы с ними встретились. Очень удивительно, что нас, запустили сразу. То есть мы вообще не стояли на улице, не мерзли. Концерт был в театре. Клуб так называется. Вот. Он очень похож на телеклуб, как будто в Екатеринбурге, который как будто, прям вот один в один. Потом мы, естественно, разделились, чтобы кто-то сдаёт вещи, а кто-то бежит в первый ряд. И, конечно, самые, в кавычках, здоровые люди побежали в первый ряд. То есть я и Надя. Естественно, наш был первый ряд. Мы так еще очень удачно встали в плане того, что не прям посередине, где Хейтс, но его почти, можно так сказать, там были, микрофон, хотя Хейтс вообще не стоит на сцене, он вот туда-сюда ходит, но мы стали так, что нам было видно и Дэна, барабанщика, и Хильгера, гитариста, и нового их клавишника Феликса, и самого Адрина, вот. Но мы стали под кондиционер, конечно же, потому что, с другой стороны, потом, когда мы уже там закончился концерт, нам было тепло, в общем. Разогрев был необычный, в плане того, что хоть это тоже, по-моему, Dark Wave, вот это вот синди-поп, но вокалист, он вообще как будто отрешенный, он как будто вообще не здесь. Хендрик, я помню, что там Хендрик был, а дальше я не помню название вообще совсем. Вот. Что мне еще не понравилось, слишком высокая сцена, и плюс барьер вот был посюда, если по плечи. Это капец как неудобно. И как бы Dire Dreams не та группа, где надо ставить барьер, чтобы его сломать там, или типа кто-то на сцену залезет, нет. В общем, барьер это уже минус плюс... В общем, минус барьер, если бы не его, было бы намного круче. Потом разогрев, такой, можно послушать, надо еще раз переслушать все песенки, может быть. Вот Алене он понравился, мне пока я не знаю еще как. Вот. Разыграв где-то минут 40 выступали, потом, естественно, вышла группа Dire Dreams. Это было великолепно. С первой песни меня начало уже колбасить, если честно. Получается, у них был шоу, типа, лучшее за 10 лет. Там все песни... Я прям очень-очень старые песни не знала, а вот которые такие уже современные из Hell in Eden, их альбома, то я, естественно, там все пела. Там была моя любимая Listen and Scream, потом Wedding, они исполнили Wedding, что я очень рада этому, потому что это та первая самая песня, которой я с ними познакомилась. Вот. И мне... я прям очень вживую было то, что сет-лист вообще был как бы неизвестен. Катают ли они в Европе с какой программы, типа вот эти 10 лет или нет? Вот, сет-лист был супер-супер. Атмосфера
Не знаю, мне кажется, атмосфера все-таки московская это такая не совсем готическая, я бы так сказала, потому что если взять Германию и Екатеринбург, там совсем все по-другому. Там было вот лампово, я так скажу, потому что это прям как вот домашний какой-то квартирник. Вот мне там атмосфера больше понравилась, чем в Москве. В Питере, я думаю, там было вообще все круто, так как Dire of Dreams, лично я считаю, они созданы для Питера. Я мечтаю попасть в Питер, чтобы послушать их там. Если бы у меня не было ограничений по времени, я бы и в Питер еще поехала. Но так как у меня есть это ограничение, то что-то надо выбирать одно. Вот. Э, Сами музыканты, конечно, 100% отдались музыке и поблагодарили всех зрителей. Все было, в общем, супер. Сам концерт — это 100 из 100. Организация. Самое ужасное это была организация. Не знаю, наверное, все московские концерты такие, потому что сколько читаешь, все время все жалуются на организацию. В общем, когда Хильнер вышел собирать став, весь я так, ну, я попросила, типа, можно автограф, так как я с собой, конечно, все притащила там. Хильнер сказал, что они соберут все свои инструменты, и потом спустятся, и, типа, они, конечно, все раздадут, и автографы дадут. Дэн кинул палочки, как всегда, назад, поэтому у меня нету трофеев. У меня Dire of Dreams только есть брелок, который лично Хейт сам давал, когда они приезжали в Екатеринбург, и там был МИД выигранный. Это первый мой был МИД. Вот, ну все, ладно, мы такие ждем, типа, все там они собирают. Дэн раскидал всем воду, мне отдал. Спасибо, мы очень пить хотели, хотя я не могу сказать, что мы там прям сильно прыгали. Вот, и мы ну, в общем, спустились. Сами артисты спустились, ну, и, естественно, вся толпа, блин, их зажала в углу. Дэн, как самый умный человек, вышел, где заборчик, потом он перелез. И еще один момент был самый ужасный. Это быдло фанаты. Те, которые не уважают группу и не уважают кто пришел, зрителей, которые пришли послушать. Потому что там был один мужик, который, блин, ну, на вид ему лет, наверное, 45-50. Видно, что он весь такой быдло, типа, я весь здесь такой крутой. Он подошел, когда Андерн, короче, спустился со сцены в зал. Вот, мужик, короче, пролез. И видя, что мы стоим справа хрупкие девочки, которые, понятно, что ему ничего не ответят и не смогут сделать. Потому что если ты что-то попытаешься сделать, он явно тебе в ответ шибанет, блин. И, как вы сами понимаете, он тупо, короче, нас распихал и залез в первый ряд, и начал, типа, снимать, и начал верещать, там, ну, неуместно, не тогда, когда надо. Вот, это было ужасно со стороны его, и я не думаю, что это было приятно артистам. Потом, когда все закончилось, весь концерт, этот же мужик начал вообще, как будто они с группой там супер друзья, по-небратски так, типа, общаться, типа, эй, драмер, эй, гитарист, вот таком, типа, вообще ужасно. И то есть он, ну, как бы ты пытаешься что-то там артистам сказать или попросить, он влезает, это еще один ужасный момент, вот, он влезает, тупо всех распихивает и стоит с ними. И, во-первых, он и задать вопросы нормально не может в плане того, что там у него тоже не очень-то английский, и время отнимает и у артистов, и у тех людей, которые хотели бы просто сфоткаться или взять автограф. Это вообще самое ужасное. Третий, вернее, момент, который мне не понравился, это те, которые люди задают вопросы. Я не против этого, задавать их сколько угодно, но тогда, когда есть огромное количество времени. Не тогда, когда ограничения у артистов, ну, блин, они буквально вышли на минут на 10. Как бы, я понимаю, вы задали один вопрос, там, получили ответ, и все, пожалуйста, уступите другим местным, которые люди просто пришли сфоткаться и взять автограф. А не так, что вы занимаете все это время, и вы, получается, только о себе подумали, а другим вообще ничего не досталось, по сути. Это тоже очень обидно. Ты надеешься хотя бы взять автограф, просто не всегда есть возможность, что люди могут, ну, что артисты могут выйти после, ну, из зала, из клуба и, ну, на входе их поймать, вот я про что. А также, когда мы приезжаем, там, у москвичей и питерцев, у них всегда есть больше шансов попасть на концерт. Я надеюсь, что они поймут, как бы, и не приняли это за хейт. В плане того, что у вас всегда есть больше шансов пойти на этот концерт, у вас есть больше возможностей, потому что они чаще приезжают. К нам, когда в регионы, к нам редко привозят. А если привозят, то это какие-то определенные города, и то не всегда. В этот раз Dire of Dreams не привезли в Екатеринбург. А мне ближе, конечно, это Екатеринбург. Я 2 раза меньше денег потрачу, 2 раза меньше времени потрачу. И как бы, сами понимаете, потратить, ну, как бы деньги, 2000 километров пролететь ради того, чтобы,
ничего не получить, тогда, когда есть возможность это получить. И люди стоят, просто отнимают время, это обидно очень. Вот, то есть у меня всего, получается, автограф только у Дэна я взяла и у Хили. У Дэна, вот то, что я, типа, как бы пошла попросила уже, он, типа, сфоткался, все, автограф, да, мы взяли, то, как бы мы уже влезли. Если, естественно, уже он ушел, естественно, там была толпа, то есть у меня от него, у меня нет фотки автографа. И Хильгер, когда уже второй раз вышел за Феликсом, потому что он тоже с ним начали болтать, вот, я уже побежала, просто я увидела и побежала тоже, типа, попросила, не в том плане, что я какой-то там дикий фанат, нет, в плане того, что я просто увидела и, подбежала и попросила, типа, автограф, там Хиглер вспомнил мой коллаж также, я попросила автограф, и тут охранник. Я не понимаю, с каких пор теперь охрана у нас указывает артистам, когда все заканчивается, что уходить. Почему не организаторы? Почему какая-то охрана, которая, в принципе, их функция охранять и все, и следить за порядком? Больше их функции на этом закончились. Они именно указывать артистам, что все, уходите, клуб закрывается. Как бы от 5 минут того, что они раньше уйдут домой, ничего не изменится, поверьте уж. Вот, и метро, между прочим, работает, так что, вот, они, по сути, Хильгер вышел, он успел нам автографы дать, и попросил фото, он говорит, типа, да, конечно. Но тут охранник, который, понятно, что ни Хильгер, ни кто другой не будет спорить, типа, все, уходите, артисты тоже уходите, клуб закрывается. Ты такой, типа, стоишь в ступоре и не знаешь, что в этот момент ответить, потому что, как бы, эй, ребята, из чего вы-то указываете, почему организатор не вышел и не сказал, да? Вышел бы организатор, все, проблем бы вообще не было, типа, все нормально. И просто не каждый артист скажет, типа, подожди, мы сейчас дадим автограф и уйдем. Это не Крис Хармс, который реально пока каждому не дадут автографы, он не закончит это. Вот. Я, может, кстати, фотку прикреплю. Спасибо Алёне, что запечатлела этот момент. Вы просто там увидите лицо этого охранника и все поймете. Вот, получается, Алена, она, кстати, вживую убедилась, как у меня резко меняется настроение от радостного прям вообще в грустный. Мне было обидно просто из-за того, что вот я могу сфоткаться и при этом типа так близко и так далеко, что у меня ничего в этом плане немножко не вышло. То есть Москва, как всегда, типа хорошо, но можно было бы лучше. Вот. Концерт, конечно, безупречно все прошел, но вот эти моменты, которые портят немножко все впечатление, я уже задумалась, а стоит ли хоть вообще на московские концерты ходить? Я именно в плане, не в самой Москвы хейта, а именно вот эти концерты. То есть я лучше в Питер поеду, где, сколько раз я уже сходила в Питере в том году на концерты, и мне все было по кайфу, как бы. Вот. Вот такие, как бы, мои впечатления. Сами артисты, они очень душевные. Вот. Я прошу, чтобы, не знаю, пусть в следующий раз организация вообще будет намного лучше, вообще всех концертов, не только тех, когда я хожу, а вообще в других, потому что сколько раз московские писали в конференциях, типа, концерт начался, люди еще не зашли, и все в таком духе, то есть, и такой, типа, как бы еще 50 раз подумаешь, стоит вообще в Москву ехать или нет. Так что вот такие мои впечатления. Обязательно заходите и подписывайтесь на мой канал, на мой инстаграм, потому что там тоже все выкладываю, все фотки, все свои впечатления. Вот. Я надеюсь, это такой, типа, влог был какой-то очень странный. Вы посмотрите и напишите, скажете мне, как вы считаете. Может, я не права или не права все-таки та сторона организации. Вот. Я хочу вас поблагодарить за то, что вы подписываетесь на мой канал. После Хатери плюс 5 подписчиков я это очень сильно ценю, и мне это очень сильно приятно, потому что вы стимулируете дальше делать, снимать видео. Я понимаю, что вам это нравится. То есть, да, мы медленно растем, но я все-таки надеюсь, что мы это побыстрее как-то справимся. Я очень-очень хочу сказать вам большое спасибо за это. То есть вы не даете мне бросить это дело. Вот. В этом месяце будет розыгрыш обязательно, поэтому подписывайтесь и на паблик, и на инстаграм, там я обязательно разыграю еще автографы. Вот такой маленький спойлер. Вот, спасибо вам за просмотр видео. Как бы вот так. До скорой встречи в новом видео. Спасибо.